Hyundai i40, пробег 150, стук двигателя. Запускай. Отчетливо слышен стук поршней. Эндоскопия показала задиры очень сильные. Будем гильзовать блок, менять поршни. Пудра в масле блестит. Так, мотор разобрали. Вот такое состояние у него. Третий, второй цилиндр. Сейчас прокрутим, посмотрим. Вот здесь вот задиры в третьем цилиндре. Мотор будет гильзоваться. Все, достаточно. Пятно, натиры и задиры. Разобрали двигатель, свозили на механообработку, вырезали старые гильзы, установили новые, установили форсунки, охлаждение поршней, уложили коленвал, затянули все по моменту. Очистили, отмыли весь двигатель. Вот, хон, гильза новая. Также головку отремонтировали. Очистили, отмыли. Притерли клапана все, фрезернули. Новые поршни. Итак, первый запуск. Мотор готов, собран. Масло, жидкости все залиты. Работает ровно, посторонние звуки отсутствуют. От стука поршней не осталось и следа.